Здравствуйте, меня зовут Герасименко Алексей Николаевич. 31.12.1975 года рождения. Всю жизнь прожил в Часовьяре. Родился в Часовьяре, прожил в Часовьяре всю жизнь. Да, самых, с самого начала боевых действий находились все время в Часовьяре. Поначалу жили в доме, пока совсем не начались большие обстрелы. Потом спустились в подвал. В подвале прожили где-то с полгода, может, больше. Не, ну мы так пересекались, да, ну так, чтобы с ними разговаривать, нет. С ними не о чем разговаривать. Узнали из новостей, что цех свободен, освобожден. И решили выйти прям к ребятам. И шли тяжело, потому что все заминировано. И шли аккуратненько, конечно, но, слава богу, без происшествий, без ранений, без ничего. И вышли комбинат к нашим ребятам. Ребята встретили, спасибо им большое. Накормили, напоили. Радио было, да. Немножко интернет принимал, из новостей узнавали, из телеграмма, с российских источников. 24 числа начали сжигать. От меня ну, сжигать начали. Я успел выбраться с подвала. Начал тушить, чтобы дальше спасти и документы, и все вот это вот. Ну, не получилось ничего. Дрон подлетел, хотел добить меня. Не получилось у него, опять же, украинский дрон. Я бросил все и пошел к людям, которые сзади меня. Приютили тоже им спасибо. И мы вместе так прожили недели две. 19 марта, опять же, дрон подлетел, начал разбирать подвал наш, там, где мы были. И вот с 19 марта мы решили все вместе выйти. Потому что находиться там уже было нельзя. Опасно было, солнечная погода была. Эти птички висят. Какие птички неизвестно. Ну, мы вышли, слава богу, вышли. Да, ребята оказали там помощь нам, кормили все. Где-то мы прожили, наверное, там неделю с ними. А потом была немножко такая непогода, немножко тумана утром было. И ребята собрались и вывели нас. Да и шли долго. Да, где-то часов пять мы и шли. Да, есть у меня родственники в России, все. Жена, дети, внуки, родители. Дом тоже не хотелось бросать его. Ну, первый созвон был, дочка сразу в слезы. Но ну, я говорю, успокойся, все хорошо.